Всем привет! Сейчас расскажу, как на траке разбортировать колесо. Вот, я его снял. Сейчас буду бортировать. Сложим колесо на землю, выпуклой стороной вверх. Берем кувалду, аккуратно по борту сбиваем резину. Так, что, она слезла. Все, пусто. Так, здесь нужно пролить соляркой по борту, чтобы она потом у нас слезла, эта резина. Обычной соляркой. Есть специальное приспособление, но я этим не парюсь. Обычной соляркой пролили. Все, ставим на место. Теперь переворачиваем в другую сторону. Кинули на другую сторону. Таким же макаром сбиваем. Все, сбили, он слезла. Все, гуляет резина. Таким же макаром проливаем соляркой. Можно пшикать, у меня пшикалка сломалась. Все, дальше нам нужен такой вот ключ. Вот, берем этот ключ. Вставляем. Ногой. Оп. Все, он залез. Главное, чтобы все усики, два уса вот этих залезли на резину. Мы поднимаем его. Все, они провалились. Становимся ногой внутрь диска. И рукоятку тянем на себя. Вот у нас резина слазит. Вот резина слазит. Вот для чего солярка, чтобы она была скользкая, чтобы она слазила. Дальше нужно поднять, чтобы этот ус, вот этот, залез под резину. Вот мы его поднимаем, он раз, залез. Все. Дальше натягиваем до конца. Оп. Все, и таким же макаром до конца натянули. На себя тянем. Оп, все, у нас резина слезла. Все, в сторонку. Оттаскиваем колесо. Так. Дальше будем одевать резину. Нужна такая хрень. Не знаю, как она называется. Какой-то жир или что. Смажем колесо. Берем, смазываем колесо по корду. Один раз резина соприкасается с диском. С одной стороны. Разворачиваем. Давай, не катись. Какая-то такая вязкая, может браться. С другой стороны. Все, смазали, катим девать на диск. Все, подкатываем к диску, ставим и накидываем на него. Оп, так. Оп, и он налез. А все делается одной рукой. Дальше поднимаем. Все, отсюда начнем мы его насаживать. Берем монтировку. Такая вот монтировка. Сюда вот, сюда и сюда. Становимся ногами. Стали. Все, поддеваем. Потихоньку с одной стороны. Со второй стороны. Снижает. Одной рукой неудобно. Ну, сейчас попробуем. Вот, пошло. Пошло.
Все. А тут можно немножко раз и настало. Все, колесо надето. Оба, поднимаем. Все, сейчас накачаем и поставим на трак. Легко и просто.